Специалистам ходить далеко за пробами животной продукции не нужно. Посреди рынка открыта ветеринарная лаборатория. Кстати, каждое утро эксперт начинает с похода по местным прилавкам. Давайте же посмотрим, как именно проводит экспертизу. 3 поставщика мяса оказались в поле зрения ветеринаров. Сначала эксперт визуально оценивает продукт. С цветом, запахом и консистенцией тут все в порядке. Дальше мясо изучает уже тщательно по качеству. Сейчас мы делаем микроскопию, будем смотреть на доброкачественность мяса. Это будет занимать более 10 минут. Будем смотреть, вот у меня лежат готовые уже исследованные материалы. Будем смотреть на доброкачественность продукции, то есть выявление патогенных бактерий. Далее, если ничего не выявлено, уже можно будет допускать в реализацию. На территории каждого рынка, где реализуется сырье, должна находиться лаборатория. Иногда мясо может стать источником разного рода болезней. От сальмонеллеза до сибирской язвы со случаями проявления последней инфекции. За годы практики Лема видела лишь во время учебы на медицинском. Чаще всего поставщики привозят доброкачественный продукт. Это мясо можно готовить и подавать на стол. Никаких палочек и коки нет. Дальше на очереди молочная продукция. Отбираем пробу молока. На данном столе мы видим 4 пробы молока. Ставим кольцевую реакцию. Бруцеллезный антиген. По капельке берем в каждую пробирку. И на водяной бане через час виден результат. Молочку проверяют на бруцеллез и мастит через лактан. Это анализатор молока. От зоркого оборудования ничего не укроется. Проверяют жирность, даже количество соматических клеток и воды. Продавцы часто грешат тем, что разбавляют молоко, делится ветврач. Однако и эту продукцию можно употреблять в пищу. Теперь данные нужно зафиксировать. После занесения в журнал выписываются талоны, заключения, в которых указывается, сколько часов подлежат реализации, килограммы указываются, и что мясо является доброкачественным. И мясо, и молочная продукция. Через программу «Меркурий» это все выписывается, и заключения, и талоны. В течение часа все анализы готовы, ветсправки передают продавцам. Эти 6 прилавков, где продают мясо, специалисты проверяют ежедневно. Раиса вот уже 2 года реализует мясную продукцию. С самого начала поддерживает связь с ветврачами. А какие у вас бывают, например, замечания? Но немножко приберитесь, немножко сделайте, чтобы стол был нормальный, чтобы птица была свежая. Если ветврач находит в продукции вещества, вызывающие вопросы, то мясо отправляют уже в республиканскую ветеринарную лабораторию. Всего в регионе открыто 1 ветеринарное управление и 7 подведомственных учреждений во всех населенных пунктах. Из них 4 станции по борьбе с болезнями животных и 3 лаборатории. Хава Газикова, Мухаммад Белакиев. Новости 24.